эти не жилы. Весь день мучаюсь. 그만하자는 그 말은 이제 죽여달라는 소리였습니다. 핑계로 들리겠지만, 아니 핑계지만 무서웠습니다. 두려웠습니다. Мою жену с ребенком убьет. Да кто там? Сергей Соболев, Ну, у жены вашей схватки. 여기 아내가 곧 나올 거라는 소식을 듣고 급하게 병원으로 달려가는 한 남자의 모습을 보여주며, 오늘은 제가 많이 소개해드린 적은 없지만 영화 쪽에서는 그래도 나름 강국인 러시아의 영화입니다. 거기에 많지 않은 러시아의 그 사회를 비판하는 영화. 아, 이거 무섭죠? 여튼 저는 한국인이니까 신경 쓰지 않고 오늘의 영화 시작합니다. 사고를 내버렸습니다. 그것도 어린아이를 그대로 치고 지나간 남자. 아이 엄마는 그 모습을 직접 목격하곤 충격에 그대로 기절을 내버립니다. 남자는 당황해서 기절한 엄마를 차에 놓고 누군가에게 전화를 거는데, ты чё, Серёга? Слушай, хана, ребенка сбил. 6-й километр на выезде. Так, блядь, подожди. Видел кто, нет? Нет, нет. Ну и сваливай оттуда. Да куда я уеду? Родаки там, что ли? Мать! А ребенок-то живой? Да нет, мертвый. Так, ну что, вытаскивать тебе? Сегодня дежурный Бурлаков, опера Шебель в Кармуле. Толя, кстати, в наряде. Ну что, делаем? Короче, бери Меркулова сюда быстро. И чтоб лишних никого. Так, понял, да. Все, давай. 잠시 후 남자의 동료가 옵니다. 그렇습니다. 남자는 경찰이었던 것입니다. Коля, сынок! Коля! Сволочь! Мразь! Ублюдок! Хватит! Он меня в машине запер! А ребенок там умирал! Хватит. Стоял! Смотрел, как ребенок умирает! Как вас зовут? Даже скорую не вызвал! Как зовут вас? Сволочь! Зовут вас как? Ирина Кудорова. Вы успокойтесь, Ирина, ладно? Успокойтесь. Сейчас мы... 일단 아이 엄마를 경찰차에 태우고 동료들은 이렇게 말합니다. Значит так, мужики. Ушей лишних нет, глаз тоже. Сейчас валим отсюда, и нас тут не было. Пусть потом докажет. Ты сдурел, что ли? Слушай, сейчас такой геморрой начнется, хлебнешь говна. Нет, я сказал. И что мы делать будем? 동료들은 숨기려고 하고 자신은 그러지 말라고 하는 상황. 하지만 동료들은 Пошли. Понял? Понял. Запер меня в машине. Запер и не выпускал. Запер, пока ребенок умирал, понимаешь? Да выпейте. Выпейте. Сволочь. Выпейте, легче будет. 러시아답게 아이 엄마에게 진정을 하며 술을 건네는 경찰. Нет. До конца надо. До конца. До конца. 2:17. Авария на выезде, 6-й километр, сбит ребенок. Скорую опергруппу. Запрос подтверждаю. Минут 20, Толь. 잠시 후 구급차와 감식반이 도착하는데 Соболев едет оттуда. Видит бабу с ребенком, которые идут по этой стороне к остановке. Скорость начинает сбрасывать еще до поворота, поэтому за знаком уже 50. 거짓말을 하는 동료 경찰들. Значит, продолжает ехать, эти идут навстречу, он дает 2 предупредительных сигнала. И когда уже подъезжает к остановке, пацан начинает перебегать дорогу. Ну, там уже по тормозам, гололед и в кювет. Тормозной путь сколько? 10? 10. 감식반은 이상하다고 생각해서 바로 10? Какие ж 10? Здесь все 30. Слушай, ты пиши, что тебе говорят, ладно? 누가 봐도 사건을 은폐하려는 경찰들. 당황한 감식반들. Так и было. Еще раз спроси. 결국 소블레프도 동료들을 따르게 되고. Понятые нужны. Слушай, в городе кто-нибудь подпишет. В первый раз, что ли? Мне сейчас эту бабу допрашивать. Скажет потом... Ничего она не скажет.
Она через раз в обморок падает. Что она потом вспомнит? 이 지역 담당관은 그들이 거짓말을 한다고 생각했습니다. 하지만 Подписывай. И знаешь что, отдай его мне. Я с ним сам до часа доеду. Забирай. Только ты дежурки. Ну, Ты, Коля, зубы-то спрячь пока. Меня же еще вроде не закрыли, а ты уже борзеешь. А то поставлю в патруль на село, будешь коров гонять. Понял? Я тебя понял, товарищ майор. 그들이 짠 계획은 이런 것이었습니다. кровь у нее взяли, а грамм 200 в ней сидит. Я через часик в больничку сгоняю, заключение возьму и порядок. Все? Расход. 이렇게 하기 위해 아이 엄마에게 술을 줬던 것이었습니다. Ну что, Серега, нормально? Ну так, я же видел их! Видел! И остановку, и знаки! Почему? Почему? 그들도 알고 있었습니다. 아이는 죄가 없다. 아이 엄마 역시도 오로지 소블레프의 잘못이었지만 그렇게 할 수 없었습니다. Но ведь ты же не мразь, не сволочь. Живешь как человек. 2 дыры при исполнении. Но слетела крыша на радость. С каждым может быть. Вы ждали-то сколько? Ну решай сам. Еще не поздно. 곧 태어날 자신의 아이. 그의 선택은 이것이었습니다. Поехали в роддом. Да, Алексей Павлович, случилось. Панкратов? Чего делать-то, товарищ? Я в роддом. Какой роддом? А ну давай ко мне, я иду быстрее. Хорошо, сейчас будем. К нему? 병원으로 가던 두 사람은 서장의 전화를 받고 일단 서장의 집으로 가는데 Ну, Бурлаков не отзвонился, рассказал вкратце, что к чему. Но эта баба, она свое визжать будет. Так? И вот ты мне скажи одно. Да, я виноват. Да мне до лампы кто виноват. Ты мне скажи, вы грамотно все продумали? 서장 역시 한 명의 경찰일 뿐 Да, не подкопаешься. А не вскроется, если она будет визжать до упора? Без толку, может хоть глотку порвать. А вой поднимет на всю область. Ладно. Значит так, отвезешь его в часть, в клетку посадишь. И пусть сидит. УСБ накатит, а он закрытый как положено. 서장이 그나마 정상적인 이야기를 하고 있다고 생각하던 바로 그때 엄청난 이야기를 꺼내는데 А бабу эту ломайте. Ломайте, как хотите. Ну, чтобы она басню вашу подписала. Зачем ее ломать-то? У нас же все факты против нее. А если что, на суде она... Какой суд? Очнись. 서장이 이러는 데에는 이유가 있었습니다. 결국 자신들의 위치를 견고하게 하기 위해서 그리고 서장은 꿈이 컸습니다. Так и рыщу, чтоб с кого-нибудь штаны снять. А тут замначальника РУВД прижать. Шутка, что ли? Они все отделение раком поставят. И меня с вами. Нам шумиха не нужна. Вон, у Андрея Васильевича выборы на носу. Да? Надо, чтобы в городе все было тихо. А подпишет. Суда не будет. 서장이 원하는 것은 단 하나. 어떻게든 아이 엄마가 문제를 삼게 하지 말라는 것. 서장이 원하는 것은 오로지 시끄럽지 않게 하는 것이었습니다. Сделаем. Виноватым себя считаешь? Ну так сбил ведь. Того ребенка не вернешь. А вот своего тебе поднимать надо. На ноги ставить. 사건을 은폐하는 것에 더해 아이 엄마가 문제가 되지 않게끔 하라는 엄청난 이야기를 들은 소블레프. 하지만 도저히 그는 Короче, закрой меня, как он сказал. А с бабой не очень. Дави на градус в крови. И вообще не трогай ее. Если откажется, отпусти. А нас потом грохнут? Меня понял? 아이 엄마에게까진 피해가 가게 할 수 없었습니다. Понял. 세상의 전부인 아이를 잃은 엄마. 그것도 자신의 눈앞에서 아무것도 할 수 없이 아이를 하늘나라로 보낸 엄마. 그의 부모들이 제정신일 리가 없었습니다. А вы здесь подождите, ладно? Я ее одну не оставлю. При всем уважении. У нас здесь не частная лавочка. Я Что без это? него не пойду. Заходите. Ирина Михайловна, вот ваши показания. Засуетились там, на месте забыли. Уж извините. 경찰 조사를 받기 위해 경찰서로 온 부모들. А вот это показания водителя Соболева.
Какой смысл? Может, вы нас уже отпустите? К сожалению, смысл есть. 아이 엄마는 왜 자신이 가해자의 진술서를 읽어야 하는지 이해할 수 없었지만 일단 읽어보는데 역시 말도 안 되는 거짓말이 써져 있었습니다. Это же неправда. Я не пила! Тихо, Я не пила, он гнал как чокнутый! Тихо, подожди. А сигналить начал на самой остановке! Небольшая длина тормозного пути говорит в пользу Соболева. Почему мальчик выбежал на дорогу перед самым бампером? Так машина далеко была. А он проскочить хотел. И втопил так, что ребенок не успел среагировать. А может, вы просто не видели машину, Ирина Михайловна? 끝이 아니었습니다. 심지어 경찰은 Сами сказали ребенку переходить дорогу. Я что, дура? Нет, я слепая. Вот в показаниях Соболева утверждается, что от вас пахло алкоголем. Вы пили перед происшествием, Ирина Михайловна? Я не пила. Но если вы не пили, откуда у вас алкоголь в крови? Так это же вы мне налили. Я налил. Но не вы! Сказал, успокойтесь, пейте. Сотрудник ГИБДД не имеет права провозить в патрульной машине алкоголь, тем более давать его участникам аварии даже в самой напряженной эмоциональной обстановке. Это регламент. Твари. Какие же вы твари, а? 이제서야 이 모든 걸 알겠습니다. 왜 자신에게 술을 줬었는지. Он кто тебе, родственник? Брат жены, кто он тебе? Не кричите, Ирина Михайловна. 그리곤 이제 그 더러운 속내를 드러내는 경찰. Я понимаю, вам больно. Но не усугубляйте ситуацию. То, что вы сейчас подписали, уже является лжесвидетельством. А речь идет о судьбе молодого офицера, который ничем не запятнал свою репутацию. Офицера, говоришь? 남편은 눈치챘습니다. 이제 자신이 싸워야 할 건 경찰 한 명이 아니라 공권력 그 자체다. Признать показания Соболева правдивыми. Признать, что ребенок выбежал на дорогу по вашему недосмотру. Иначе вся эта ситуация будет иметь для вас очень тяжелые последствия. И я не шучу. Подумайте. 자신들은 자식을 잃은 부모 절대로 인정할 수 없었습니다. Нет. Чего ты упираешься, дура? Ты как разговариваешь? Рот закрой. Первый день живешь, что ли? Ай, как дети. Слышь, ты... Не надо! Не надо! Ничего у вас не выгорит. А если выгорит? Город маленький. Вам тут жить. Мы в суд пойдем. 이미 폭력을 사용한 경찰이 당연히 이걸 그냥 넘어갈 리 없었습니다. Не хочешь ты по-людски. Не хочешь. Не надо! Не надо! Еще раз вмажу. Дураком останется. А себе синяк посажу, и хрен в чем не будет. Нападение при допросе. Подписывай. Подписывай! 자신들은 아무런 힘을 가지지 못한 일개 소시민일 뿐 사인을 하지 않을 수 없었습니다. 억울하게 죽은 자신의 아들, 거기에 오히려 부모의 잘못이 돼버린 아이의 죽음. Я тебя на том свете достану. 마지막 순간까지 쓰레기 같은 경찰은 Ты меня на этом достань. 잠시 후 유치장에 갇혀있는 소블레프를 찾아온 동료. Финиш. Держи. Ты что наделал? Так надо было, Серый. По-другому никак. Ты понимаешь, что ты наделал, придурок? У нее ребенок в морге. Не повезло. Это я виноват, ты понимаешь? У меня этот пацан перед глазами до сих пор стоит. Ну и не ори. Для себя, что ли, делал? Тоже в морге лежать хочешь? Хорош галдеть, мусора! А то, что базар голова пухнет! Виноват, сиди! Не виноват, живи спокойно! У нас сейчас на тюрьму по восстановлению, чтобы в магазин сходить. Ребенок у него перед глазами. Ляг, поспи! Может, пройдет? Давай на выход. 자신의 실수로 아이를 죽이다 못해 이제는 아이의 부모까지 2번 죽인 상황. 소블레프, 그의 선택은 Ну, как знаешь. 자신의 잘못이 얼마나 큰 것인지, 왜 처음에 지역경찰이 아닌 자신의 동료한테 전화를 했던지, 모든 것이 자신 때문이라고 자책하고 있던 바로 그 순간. Серый, бегом. Что случилось? Дурак, что ли? Бегом, говорю. Что за нахуй?
коридоре или КПП? Кто? Хрен в пальто, двигай! С ружьем пришел, тебя ищет. Двоих на прицеле держит. 아이 잃은 부모가 그렇게 쉽게 물러날 리 없었습니다. 경찰 2명을 인질로 붙잡고 소블레프를 데려오라는 인질극을 벌이는 아이의 아버지. Чтоб не высовывали! Ну чё, Соболев, докатался твою мать? Кончай уже, Николай! Что вы тут с ними делаете? Твое какое дело? Ты не крути, блядь, там люди под домом стоят! Мне важно знать, нормальный он или нет! На что он способен? Ты знаешь, что у него в голове? Так, как все было на самом деле? Да как с тем мужиком в январе! 썩어 있는 건 일부 경찰이 아니었습니다. Ехал с работы, никого не трогал. А ты его башкой об капот и в канаву. Лежит сейчас овощем в коме. Через трубочку дышит. Как все было в протоколе? Что пьяный мужик с монтировкой напал на офицера при исполнении, так? 모든 공권력이 썩어 있던 당시 러시아 경찰. Огнемета не было? Нет. Еще хочешь, чтобы у нас здесь со страху всех перевалил, да? Дай свой. Нельзя нам идти. Что я? Головка? Нельзя. От патефона. Пусть там сверху разбираются. Да пока они приедут, он всех там уложит. В говне по самые уши. Какие мысли? 아무도 아무 말도 없었습니다. Слышь, брат! Я жду! Будь мужиком! Не идти, да? Держи. Ты стой ты! Крыса здесь, что ли? Он тебя грохнуть хочет, а не отшлепать. Я пойду. Может, уболтаю его. 그는 조심스럽게 밖으로 나가보는데 당연히 아이 아버지는 완전히 눈이 돌아 있었고. Да ты успокойся, мужик. Ты сам посуди. Ты же угрохнуть хочешь. Ну как я тебе его отдам, а? А этих не жалко? Я тебе слово даю. Мы его посадим. Ты сначала погоны с себя сорви, а потом мне слово давай. А ты погоны мои не трожь. А я 20 лет под пулями ходил, чтоб ты мог спокойно сортиры чистить, да котлеты жрать. Хватит мне зубы заговаривать. Урод этого веди! Идешь? Иду. Ну что, мужики? На пол. 드디어 처음으로 가해자와 마주할 수 있게 된 아버지. 그런데 경찰은 이번엔 자신의 동료까지 자신의 일 때문에 목숨을 잃어버렸습니다. 정신을 차리지 못하는 소블레프. Товарищ полковник. Подожди. Ну что стоим, как на линейке? Рабочий день не кончился. Давайте по местам. 잠시 후 소식을 듣고 서장이 오고 2명을 따로 자신의 방에 불러서 Почему мужика не грохнули? 더 확실히 조지지 못한 걸 문책하는 서장. 소블레프는 이 상황이 어지러웠습니다. 자신의 원한으로 벌써 2명이 죽었는데도 Дети. А немного ли крови? Она с тебя началась. А мной бы и закончилось. Я никого не просил этих бедолаг на отказ давить. Пошли вы нахрен оба! Сяду. Куда ты сядешь? На толчок? 하지만 이제 사건은 소블레프 한 명의 문제가 아니었습니다. Мужика надо убирать. Прямо сейчас. Отпишем, что грохнули при задержании. 서장의 계획은 아버지 하나로 끝이 아니었습니다. Баба где живет? Вы охренели, что ли? К вечеру приедут шакалы, а тут стрельба и трупы. Что происходит? А то, что замначальника РОВД сбивает ребенка насмерть. Через 2 часа мать ребенка подписывает признание своей вины. Вроде как не углядела. А потом отец вырывается в отделение и убивает оперуполномоченного. 이게 바로 자신들 앞에 처하게 될 감사와 언론의 기사였습니다. 이제 선택지는 사라졌습니다. Их допросят. И только вам! И вам! И мне! 하지만 그런 거짓들 때문에 이 일이 여기까지 왔다는 것을 잘 알고 있는 소블레프는 받아들일 수 없었습니다. Я был в камере и никого не трогал. Надо будет свое отсижу. А Бурлаков у вас на совести. Упертый. Паш, ты вроде поумнее будешь. Сделай красиво. Красиво. 더 이상은 이러면 안 됐습니다. 소블레프는 급하게 남자를 풀어주기 위해 가는데 Закрывай! Почему задержаны в коридоре? Паша, не будь скотиной. Ко мне в кабинет. 소블레프는 사실 지금 구금되어 있어야 하는 상황. Руки!
Сам. Открывай. 그렇게 그를 구금시켜놓고선 바로 Ствол. Ствол, я сказал! В сторону. Задержанный Гутеров. Убит при нападении на оперуполномоченного Бурлакова. Кто хоть слово вякнет, за собой утащу. У меня на каждого говно есть. Не первый день работаем. 단 한 명도, 단 한 사람의 경찰관도 부패하지 않은 자가 없었습니다. 과연 우리는 이들을 정의를 지키는 경찰이라 부를 수 있는가? 그리고 그 뒤에 벌어진 경관들의 대화는 소블레프를 완전히 미치게 만들었습니다. Давай, ты за руки, а ты... Ну держи, что ли? Я держу. Ну бери. Я беру, ты не видишь. Поднимай. 아무렇지도 않게 시체를 치우는 동료들. 그 순간 소블레프는 직감했습니다. 다음 목표는 아이의 엄마다. 자신이 지켜야 한다. Одевайся и на выход. Бегом! Я сейчас мужа позову! Бегом, дура! Машина у подъезда. Садишься назад и голову не поднимай. Пока я не скажу. Не бежать, не визжать. Чтобы вообще никакой байды. А то по башке получишь. 하지만 이미 아파트 앞엔 경찰들이 도착했습니다. Бегом, бегом! Этаж какой? Третий походу. Вперед, вперед, вперед! Че за херня-то? Ты что делаешь, козел? 일단 그들은 이웃집 1층 창문을 통해 건물을 빠져나갑니다. 뭔가 이상함을 직감한 아이 엄마도 소블레프의 말을 잘 따르고 Уйди отсюда, рвань! Да чё ты ломаешь? Уйди, я сказал! Ты туда хочешь? Чё ты орёшь? Блатной, Я что тебя ли? сейчас пристрелю, ты понял? А, испугал, ёпты. Здесь будь! Пошел на! Пол на землю! О, нихера. 그는 자신의 동료에게 총을 겨눕니다. 남편을 때리고 자신에게 강제로 사인을 하게 했던 경찰에게 총을 겨눈 그의 모습을 보곤 Сюда бегом! 아이 엄만 이제서야 확신합니다. 그리고 소블레프의 말을 따릅니다. Тебе все это зачем? Мужа твоего убили. 그리고 소블레프는 또 다른 경찰에게 전화를 겁니다. Ты лучше вернись и отдай ему бабу. Говори! Чё говорить? Почему в городе не тормознули? Чтобы понятно было, что ты ноги делал. И бабу в городе не с руки валить. Лишних глаз много. А за городом, считай, ты ее грохнул. Найдут в канаве и доказывай потом, а может и не найдут. И меня тоже? Само собой. А ты как думал? Слушай, кончай хернёй маяться. Вези ее в отдел. Довези нас до области в ОСБ. Да ты что, охренел, что ли? Ты вообще понимаешь, о чем просишь? Я что, сам себе враг? Это ж я и наливал. Протокол моей рукой подписан. Ты посмотри, сколько крови. Так вот именно. И никто же этой крови не хотел. Все для тебя делали. Надо без оглядки. Либо еще один труп, либо все на смарку. 모두가 똑같았습니다. 모두가 자신에게 피해가 오지 않는 것만을 신경 쓰고 있었습니다. Только потому, что ты ни разу никого не кинул. Но если ты ее не отдашь, мы с тобой на разных берегах. И до области ты не доедешь. Все. 그런 경찰들이 아니 자신의 동료들의 태도가 소블레프를 진절머리 나게 만들었습니다. 두 사람을 데리고 일단 외딴 집으로 온 소블레프. Ну и что мы тут делаем? Раз обложили, то и мне терять нечего. Так что на курок нажму, ты не сомневайся. Хотел в ОСБ отзвониться. Я ж теперь беглый, кто мне поверит. Да и поверит, если свидетели нужны. А свидетель у меня один. Звони в область и говори, что я здесь с матерью ребенка. Ну и всю ситуацию в красках, как было. И пусть они на всех парах сюда выдвигаются. Ну а мы их тут у тебя в гостях подождем. 완전히 꼬여버린 상황. 그가 원하는 것 딱 하나였습니다. 진실. 그리고 그 모든 것을 풀어버린 것. Сядем все. Посидим. За дело. У тебя что, крыша уехала? Приехала. Звони.
일단 감찰부에 신고를 했고 기다리던 세 사람. Из области до города часа 3. Сюда еще час. А я и вижу. Люди тебе помочь хотели, а ты их в яму. А Пашу никто не просил. А Пашу просить ни о чем не надо. Он где свои, где чужие крепко знает, не то что ты. Что ему было делать после Бурлакова? Тебе, значит, за пацана 5, а ему 25 строгача? Ну давай! Давай! Ребенка, мужа, ее теперь! А чё ты горло-то дерешь? Ну и скоты вы все. 자신을 앞에 두고 어이없는 소리를 짓거려대는 경찰관. 그게 끝이 아니었습니다. 오히려 자신에게 Да так же, как и тебя. Если б твой муж сбил кого, ты бы его в ментовку потащила. По одной земле ходим. Так что не фыркай. Ну а ты? У тебя жена родила, а ты хернёй маешься. Кому ты что доказать хочешь? А ты один человек, что ли? Все люди. За чертой все звери. Мир не переделаешь. 하지만 소블레프는 단 한 번도 그런 인생이라고 생각하고 살아본 적이 없습니다. А дальше-то как жить? 그런데 바로 그때 Мужики, не надо! Убивать буду! Если что, Меркулова завалю! Слышите? Мужики, не лезьте на рога! Я знаю, за что рискую, а вы нет! Коршунова зовите, с ним базарить будем! 다른 경찰들은 둘의 싸움에 끼어들고 싶지 않았습니다. Не вышло. Иди сам с ним добазаривайся. Он из-под ареста сбежал. Мозги ебать не надо. Тебе баба нужна, а не он. Мы из-за тебя под пули не полезем. Пошли. Сам знаю. Вставай, погнали. Давай быстрей. 어쩔 수 없었습니다. 이건 두 명이 해결해야 될 문제. Ты ее сам грохнешь и тело спрячешь. Пальцем не трогай. Уверен? Уверен. Сейчас еду в больницу и Надю твою ребенка нахрен. Ты меня понял, товарищ майор? 잠시 후 소블레프는 여점원을 데리고 밖으로 나오는데 그 모습을 본 파샤는 집으로 들어가고. Вот такой денек, Паша. Что Шакалам рассказал? Все как есть про все наши подвиги. Долг башке представят, еще не то скажешь. 사실 소블레프는 감찰부에 모든 사실을 털어놓고 나간 것이었습니다. Газ-то провели? Ага. Дыши. Ты чего, Паш? Я же пьяный. Пулю в колено хочешь? Не могу. Сырок, блядь. Давай, не тяни жилы. Весь день мучаюсь. 그만하자는 그 말은 이제 죽여달라는 소리였습니다. 아이도 남편도 잃은 여인, 그녀는 이제 지쳤습니다. 핑계로 들리겠지만, 아니 핑계지만 무서웠습니다. 두려웠습니다. Мою жену с ребенком убьет. Шакалы часа через 3 приедут. Беги. На Меркулова не надейся. Надо было там ее грохнуть. На дороге. И Толя был бы жив. И Бурлаков, и дурак этот. С ружьем. А я пожалел. Мудак. 누가 옳은 것인가? 어디서 멈춰야 했었나? 아이의 교통사고, 사건의 은폐, 아이 아버지의 죽음, 동료의 죽음. 무엇이 됐건 확실한 건 언젠간 멈췄어야 했습니다. 그래야 단 한 사람이라도 덜 죽을 수 있었습니다. 브레이크가 없는 자동차는 너무 위험했습니다. Мужик, ты не до Рязани? Куда тебе? Там на строителей роддом. Давай. 지금까지 와 이거 진짜 몰입감이 넘치는 영화였습니다. 솔직히 영화를 보는 내내 어떻게 이렇게 러시아에서 자신의 사회를 까는 그런 영화를 만들었지? 그것도 러시아 감독이? 와 정말 도덕적 딜레마와 사회 비판을 아주 적절하게 잘 담은 영화였다고 생각하는 저는 영화 중독이었습니다.